Английские фанаты не только любят драться, но еще и качественно петь. Неважно, что до игры любимой команды еще много времени, они всегда найдут, кому посвятить песню. Этому стюарду повезло. В него не летели стулья, для него пел целый сектор фанатов. Работник стадиона поначалу смущался, но по его улыбке видно, что ему очень даже приятно. Тем более, что песня не матерная. Если бы их команда проигрывала, тогда дело другое. А здесь просто порадовали вот этого рыжебородого человека. Every single day, I just wanna tell you.